When you receive the Holy Spirit, и иногда, когда вы принимаете Дух Святой, immediately you receive a prayer language or the gift of tongues. Сразу же принимаете молитвенный язык или дар языков. And other times you don't. Некоторые разы нет такого. Sometimes it may come several days or weeks later. Иногда это приходит пару недель, дней спустя. Or sometimes maybe not at all. А иногда вообще нету. So I don't want to give you the idea that speaking in tongues is absolutely the evidence. Поэтому я не хочу до такой идеи, что говорение языками это абсолютное доказательство. Of the baptism of the Holy Spirit. Крещение Духом Святым. The real evidence of the Holy Spirit in your lives. Настоящее доказательство крещения Духом Святым в вашей жизни. Is that you have power. То, что у вас есть сила. That you have a changed life. И ваша жизнь изменилась. We have been talking about the Holy Spirit. Мы говорили о Духе Святом. And tomorrow I will continue teaching on the Holy Spirit. Завтра я продолжу эту тему. But for this last session, I want to change. Но на этом последнем занятии я хочу изменить. And teach about something else. Изменить немного тему и учить о чем-то другом. So, is the camera ready to roll? Huh? Yeah. Yeah, it is. Oh, okay, good. It is going. All right. So, you don't have notes for this lesson. Для этого занятия у вас нет заметок. But you could call this lesson "Fulfill Your Destiny." Можете назвать это занятие "Исполнить свою судьбу." Or you can give perhaps a better title. Или лучшее название для этого урока. Growing through failure. Рост через поражение. Let's look at 2 Timothy. Давайте откроем 2 Тимофея. Chapter 4. Глава 4. Verses 1, 2, and 5. Стихи 1, 2 и 5. Paul is writing to Timothy here. Павел обращается к Тимофею. Again. Verses 1, 2, and 5. Second Timothy. No. Second Timothy. I'm sorry. Yes, Second Timothy. And chapter? 4. 2 Тимофея 4, 1, 2, 5. Итак, заклинаю тебя пред Богом, Господом нашим Иисусом Христом, который будет судить живых и мертвых, явление Его и Царствие Его. Проповедуй слово, настой во время и не во время, обличай, запрещай, увещевая со всяким долготерпением и назиданием. А ты будь бдительным во всем, переноси скорби, совершая дело благовестника, исполняй служение твое. So Paul tells Timothy, fulfill your destiny. Павел говорит Тимофею, исполни свою судьбу. Does it say the same way in your Bible? No. What does it say? Which verse is it? Verse 5. Fulfill your ministry, it says. Fulfill your ministry. Yes, that's what I want. Thank you. Fulfill your ministry. Исполняй свое служение. У нас говорится. In Colossians 4:17. А еще Колоссянам 4:17. Let me just read it. Я прочитаю. Paul writes, "Take heed to the ministry which you have received in the Lord." Как бы исполняй служение, которое ты принял от Бога. That you may fulfill it. Чтобы ты смог его исполнить. So in both of these instances, Paul is exhorting these young men. Поэтому в обеих этих стихах Павел назидает этих молодых людей. Fulfill the call of God on your lives. Исполните призвание Бога в жизни. Fulfill your ministry. Исполните свое служение. Now I want to tell you that God has a purpose for your life. И я хочу сказать, что у Бога есть цель для вашей жизни. He has something unique he wants you to accomplish. Что у вас есть что-то уникальное, что он хочет от вас исполнить. And it's something that I can't do. Что-то, чего я не могу. And it's something your friend can't do. И что-то, чего ваши друзья не могут сделать. Something God wants you to do. А Бог хочет от вас, чтобы вы сделали. He has a purpose for your life. У него есть цель для вашей жизни.
And the Bible tells us that he will fulfill his purpose in you. І Біблія говорить нам о том, що Бог исполнит свою цель в вас. Philippians 1:6. He who began a good work in you, тот, хто начал добре діло в вас, will complete it until the day of Jesus Christ. Завершить його аж до дня Господа Ісуса. So he is going to accomplish through you what he desires. Поэтому он совершит через вас то, что желает. If you will cooperate with the Holy Spirit. Если вы будете сотрудничать с Духом Святым. Well, there's one problem we run into. Есть одна проблема, с которой мы сталкиваемся. And that is failure. И это поражение, неудача. And everyone experiences failure. И каждый проходит через поражение. We have a saying in our country. У нас есть поговорка такая. There are three things that are very sure. Что можно быть уверенным в трёх вещах. Death. Смерть. Taxes. Налоги. And failure. И поражение. And all of us at some point in our lives are going to experience failure. И каждый из нас в какой-то момент придёт к поражению. I'd like to tell you a story about two young men in the Bible. Хочу рассказать историю о двух молодых людях из Библии. And they were both deserters. И они были дезертиры. Both of them were very promising young men. Они, можно сказать, на них возлагали большие надежды на этих двух парней. I'm sure they were like many of you here today. Уверен, что они похожи на многих из вас сегодня. They were bright and intelligent and ambitious. Остроумные, умные, амбициозные. And God had called them. И Бог призвал их. And they were involved in the ministry in the early church. И они принимали участие в служении ранней церкви. But both of them ended up failing. Но и оба из них в конце концов пришли к поражению. And I think we can learn something from their lives. Я думаю, что чему-то можем научиться из их жизни. Turn to Colossians 4:14. Колоссянам 4:14. And the first guy we want to talk about, his name is Demas. Первый это Димас. Звали его. We find Demas mentioned three different times. И вот о нем три раза пишет, есть упоминание. 4:14 Колоссянам. Приветствует вас Лука, врач возлюбленный, и Димас. Okay. And look at Philemon 23 and 24. Филимону 23:24. Приветствует тебя Епафрас, узник вместе со мною ради Иисуса Христа. Марк, Аристарх, Димас, Лука, сотрудники мои. Благодать Господа нашего Иисуса Христа с духом вашим. Аминь. Okay. So here he calls Demas a fellow worker. This is Paul writing. Это Павел пишет, и он Димаса называет сотрудником. And he works with Paul. И он вместе с Павлом сотрудничает. He's one of Paul's friends. Один из друзей Павла. Takes part in the ministry. Принимает участие в служении. And notice that his name is listed even before Luke. И даже его имя перечисляется до Луки. Luke is the one who wrote the Gospel of Luke. Лука написал Евангелие. And he also wrote the book of Acts. И также книгу Деяний написал. So this is a prominent young man in the early church. Поэтому в ранней церкви выдающийся это был мужчина. He was involved in the ministry and worked alongside Paul. Принимал участие в служении, работал вместе с Павлом, рука как бок о бок. The last reference we have to Demas is in 2 Timothy. Вторая последняя ссылка на этого Димаса 2 Тимофея. 4:10. And this is very sad. И очень грустно. Ибо Дима составил меня, возлюбив нынешний век, и пошел в Фессалонику, Крис Кент, в Галатию, Тит, в Далматию, один Лука со мною. Demas has deserted me. Дима составил меня, в английском дезертировал. Now, why do you suppose Demas left Paul? Как вы думаете, почему Дима оставил Павла? Why did he leave the ministry?
почему он оставил служение. It says, because he loved this world. Там говорится, потому что он возлюбил нынешний век. Sometimes the life of a minister is not easy. Иногда жизнь служителя нелегкая. And there are many things in the world that are very attractive. И многое, что происходит в мире, привлекает. Perhaps Demas wanted a more comfortable life. Возможно, Димас хотел более комфортной жизни. Perhaps he wanted to make more money. Возможно, он хотел больше зарабатывать. Perhaps he had a sweetheart waiting for him and he decided to go to her. Или же у него была любимая, которая ждала его, и он решил к ней прийти. We don't know any more about this man. Ничего больше мы не знаем о его жизни. He's never mentioned in the Bible again. Больше нет каких-то упоминаний о нем в Библии. But he goes down throughout history as a deserter. Но во всей истории он остался как дезертир. As a man who left the ministry, как человек, который ушел из служения, turned his back on God and went into the world. Повернулся спиной к Богу и пошел в мир. The other young man I want to consider is named John Mark. Второго звали Иоанн Марк, молодого человека. And John came from a very good family. Который был из очень хорошей семьи, этот Иоанн. He lived in Jerusalem. Жил в Иерусалиме. His name was Mary. His mother's name. His mother's name was Mary. Имя его матери была Мария. And she was one of the strong disciples in the early church. И в ранней церкви она была из одной из таких хороших, самых сильных учеников. I'm sure she knew Jesus when he was alive. Уверен даже, что она Иисуса встречала, когда тот был жив здесь на земле. John Mark was the cousin of Barnabas. И Иоанн Марк это двоюродный брат Варнавы был. Growing up in Jerusalem, the disciples met in his home many times. И когда он еще рос в Иерусалиме, то ученики часто в его доме собирались. And John Mark knew all of the early leaders. Иоанн Марк знал всех тех ранних лидеров. He knew Peter and Paul. Знал Петра, Павла и Иоанна. Let's look at Acts 12, Деяния, verse 12. 12:12. And just to give you the background, чтобы понять немножко эту фон исторический. Peter had been arrested and thrown in jail. Петра арестовали, бросили в тюрьму. He was awaiting execution. И он ждал, когда его наконец казнят. And he was miraculously released from prison by an angel. И чудесным образом ангел освободил его из тюрьмы. At first he thought it was a dream. Сначала думал, что это сон. The angel came into his cell. Ангел пришел в его тюремную took камеру. Off his chains, снял с него цепи. And let him out through the open door. И отпустил его через открытую дверь. And he thought it was a dream until he got out into the city. И он думал, что это сон, пока не дошел до города. And he realized it was really happening. И понял тогда, что это реальность. So what did he do? И что он сделал? He went to the house of Mary. Он пошел к дому Марии. Which is John Mark's house. Это дом Иоанна Марка. And he knocked on the door. И постучался в дверь. Well, many of the disciples were gathered in that house. И многие ученики тогда были в доме. They were praying for Peter. Они молились о Петре тогда. That he would be released. Чтобы его освободили. And a maid came down to check when he knocked on the door. И служанка подошла к двери проверить, кто это. And she was so surprised to see him. Она так удивилась, что видит его. She ran back upstairs. Она побежала туда and вверх. Said, oh, it's Peter's ghost. И говорит, о, это душа или призрак Петра пришла, пришел. But they recognized Peter's voice. Но они узнали его голос. So obviously they knew Peter very well. Конечно же, они знали Петра очень хорошо. So this young man, John Mark, knew Peter very well. И этот человек, Иоанн Марк, тоже знал Петра очень хорошо. Well known among all the leaders in Jerusalem. И очень известный он был среди лидеров в Иерусалиме. Well, in Acts chapter 12, и в Деяниях 12 главе, Barnabas
and Saul, who is also later named Paul, Варнава и Савл, которого позже назвали Павел, were sent by the church in Antioch to Jerusalem. Антиохийская церковь отправляет их в Иерусалим. And when they returned to Antioch, и к возвращении, когда они уже обратно пришли в Антиохию, they took John Mark with them. Они взяли с собой Иоанна Марка. We can read about that in Acts 12:25. You want to read that? Это мы можем найти Деяния 12:25. Варнава и Савл по исполнении поручения возвратились из Иерусалима в Антиохию, взявши с собой и Иоанна, прозванного Марком. Okay. So they were in Antioch for a little while. Некоторыми они пробыли в Антиохии. And then Barnabas and Paul felt the Holy Spirit speaking to them to travel. И затем Павел с Варнавой услышали Дух Святой, как он говорит им идти дальше, путешествовать. And this is often called their first missionary journey. Часто называют это первая миссионерская поездка, путешествие Павла. And they decided to take John Mark with them. И они решили взять с собой Иоанна Марка. Just as a helper. Как помощника. And so John Mark went with them. И Иоанн Марк пошел вместе с ними. You could read about this in Acts chapter 13, verse 5. Об этом можно прочитать Деяния 13:5. You want to read that? Бывшие в Саламине проповедовали Слово Божие в синагогах иудейских, имели же при себе и Иоанна для служения. And they were on the island of Cyprus. И они были на острове Кипр. In a city called Paphos. На Пафосе, в Пафос, город. And they encountered some opposition from a magician named Elymas. Verse? Where is it? I don't know, you can just translate it. Там они встречают эту оппозицию волшебника, одного колдуна. And Paul struck this magician with blindness. И Павел поражает этого человека слепотой. And then the governor of the island named Sergius Paulus became a believer. И затем правитель этого острова Сергий Павел становится верующим. So this young man, John Mark, saw many miracles. И этот молодой человек, Иоанн Марк, видел много чудес. He was in Jerusalem in the days of the early church. Он был в Иерусалиме в дни ранней церкви, первой церкви. And I'm sure he saw people healed. И я уверен, что он видел исцеление людей. Many miracles that the apostles did. Много чудес, которые делали апостолы. He was with Paul and Barnabas on the island of Cyprus. Он был вместе с Павлом, Варнавой на Кипре. And he saw this magician struck with blindness. На Кипре и видел, как того другого колдуна поразили слепотой. He had seen the power of God. Потому увидел он силу Божью. And then there's a sad verse. И затем идет один грустный стих. Acts 13:13. Деяния 13:13. Отплывший из Пафа, Павел и бывший при нем прибыли в Пергию в Памфилии, но Иоанн, отделившись от них, возвратился в Иерусалим. And John, departing from them, returned to Jerusalem. Иоанн, отделившись от них, возвратился в Иерусалим. Your Bible reads, okay, and does it use the word departing? Mm-hmm. Okay, all right. I looked up the original word here, departing. Я посмотрел в оригинале, что это за слово отделившись. And it only means to go away. Это слово означает только уйти прочь. It doesn't say he was rebellious. Там не говорится, что он какой-то бунт или гнев, злость. It just says he went away. Просто говорится, он ушел. And he went back to Jerusalem, where his home is. Возвратился домой в Иерусалим. Now, why do you suppose John Mark left them? Как вы думаете, почему Иоанн Марк ушел от них, оставил их? Как вы думаете? We don't know. Well, let's use our imagination. Давайте воображение использовать. Why would a young man like that leave home? Почему такой молодой человек уйдет от них? He had some business at home. Some affairs.
Well, I think he was just a young man. I don't, it doesn't tell us his age. Я думаю, що він був просто молодим чоловіком, хоча возраст неізвестен. But I'm thinking he might have been like 16 or 17. Мені кажеться, що йому було 16-17. So he was a young man, he was immature. Мені кажеться, він був молодим, юним, незрілим. I'm sure life was hard. І уверен, що життя була трудна. I'm sure he encountered many problems. І уверен, що він з множеством проблем зустрічався. Today, when we travel to preach the gospel, наші дні, коли ми путешествуємо, щоб проповідувати Євангеліє, it's pretty easy. Це достатньо легко. You know, I can fly from the United States to Ukraine in one day. Можу за один день перелетіти з Штатів в Україну. And be here, you know, sleep in a comfortable bed. Прилетіти сюди, спати в уютній кроваті. And have food to eat and water and coffee to drink. Єсть вода, єсть їда, єсть вода, єсть кофе. I don't think life was so easy for them. Я не думаю, що так все було легко для них. When they crossed the ocean, they had to travel by boat. Коли вони пересікали море, то потрібно було на кораблі плити. Many times there were storms. Часто були шторми. I don't know if they had a place to live. Не знаю, було ли місце, де жити можна було. Paul's profession was a tent maker. Професія Павла, ремесло його, ділення палаток. So maybe they just spread a tent on the ground and lived in a tent. Поэтому, может быть, даже где они были, они палатку ставили и жили в палатке. So it was a hard life. Поэтому это была трудная жизнь. Maybe he was homesick. The boy. Может быть, yes, этот... Maybe John Mark was homesick. А может быть, он по дому соскучился, этот парень. Maybe he missed his mother. Он соскучился по маме. So, for whatever reason, поэтому по какой-то причине John Mark left them and went back to his home, Jerusalem. Иоанн Марк отделился и возвратился домой в Иерусалим. Well, Paul and Barnabas had a very successful trip. И у Павла с Варнавой была очень удачная поездка. They established many churches in new cities. По путешествии они много церквей основали во многих городах. And after some time, Paul felt like they should go again and visit these churches. І некоторе время спустя Павел думає, нужно снова посетить эти церкви. Let's look at Acts 15. Діяння 15 главі. And we'll read verses 36 through 40. Стихи 37-40. So Barnabas wanted to give John Mark another chance. І Варнава хотів дати Іоанну Марку второй шанс. Remember that John Mark was the cousin of Barnabas. Как вы помните, Иоанн Марк это They were family. Двоюродный брат Варнавы, это семья одна. So we can understand that Barnabas wanted to give him another chance. Поэтому можно понять Варнаву, что Paul strongly disagreed. Но Павел очень сильно не согласился с этим. Okay, let's read now in verse 36. Давайте почитаем. Варнава хотел взять с собой Иоанна, называемого Марком. Но Павел полагал не брать отставшего от них в Памфилии и не шедшего с ними на дело, на которое они были посланы. Отсюда произошло огорчение, так что они разлучились друг с другом. И Варнава, взяв Марка, отплыл в Кипр. А Павел, избрав себе силу, отправился, быв поручен братьями благодати Божией. So we see that Paul and Barnabas had a big argument. Поэтому мы видим, что у Павла и Варнавы был большой спор. They could not agree on taking John Mark. И они не смогли прийти к общему решению по поводу Иоанна Марка, брать ли его с собой. In fact, we could say this was the first church split. Можно сказать, это был первый церковный раскол. Paul obviously felt very, very strongly. И видно сразу, что Павел очень сильно был решен, решил. Now, in verse 38, it says, Paul insisted that they not take with them the one who had departed from them in Pamphylia. И там говорится, что Павел очень сильно настаивал, чтобы не брать того, кто отстал от них в Памфилии. And does your Bible use the same word depart? Mm-hmm. Okay. But if you look at the original Greek word, и в оригинале, если посмотреть в греческом, it's not this mild word that means to go away. Это не это слово типа, ну, уйти.
This is a very strong word. Но очень такое сильное слово там используется. Афистеми. Фистеми в греческом. Which means to revolt or to desert. Что означает повстать либо дезертировать. So here Paul uses a very, very strong word. И здесь Павел использует это сильное слово. Compared to the first time when it says that John Mark left him. По сравнению с первым разом там, ну, он ушел, а второй раз он уже повстал. So this shows us how strongly Paul felt about John Mark leaving him. И видно сразу эти эмоции Павла, как он, что он думал, потому что Иоанн Марк ушел от них. And probably the more he thought about it, и, наверное, чем больше он об этом думал, the more worked up, the more angry he became. То тем больше он злился и гневался. He didn't want anything to do with John Mark. И Павел не хотел не иметь ничего общего с Иоанном Марком. Well, how would you like to be in John Mark's shoes? Как бы вы себя чувствовали в, можно сказать, в ботинках Иоанна Марка на его месте? Do you have that expression in his shoes? In his skin. Okay. В его шкуре. Как бы вы чувствовали себя? Badly. The greatest apostle in the early church, Paul, величайший апостол первой церкви, Павел, called you a deserter. Назвал вас дезертиром. Didn't want to have anything to do with you. И ничего не хочет общего иметь с вами. You might as well go home. Вы, наверное, бы тоже пошли домой. And find another job. Нашли бы другую работу. And forget about being involved in the ministry. И забудьте о том, чтобы иметь что-то общего со служением. Well, this is not the last we hear about John Mark. Ну, это, в принципе, не самое последнее, что мы слышим об Иоанне Марке. Because John Mark proved that he was a faithful brother. Потому что потом видно, что Иоанн Марк был верным братом. And a good worker. И добрым делателем. And later Paul changed his attitude about him. И позже Павел изменил отношение по отношению к Иоанну Марку. Let's look in Colossians 4. Колоссянам 4 глава. 4:10. 14. And notice that these are the same scripture verses where Demas is mentioned. И как вы заметите, это те же самые стихи, где упоминается Димас. Okay, verse 10. Приветствует вас Аристарх, заключенный вместе со мной, и Марк, племянник Варнавы, о котором вы получили приказание. Если придет к вам, примите его. So obviously Paul has changed his attitude toward John Mark. Поэтому видно сразу, Павел изменил отношение к Иоанну Марку. Because he says, if Mark comes to you, welcome him. То, что он говорит, когда Иоанн Марк придет к вам, примите его. And then we see Mark mentioned again in Philemon 23 and 4. Филимона упоминается еще тоже он. Verses 23 and 24. 23-24 стихи упоминается он. Приветствую тебя, Эпафрас, узник вместе со мной ради Иисуса Христа, Марк, Аристарх, Димас, Лука, сотрудники мои. So there Mark is mentioned first of all of those fellow workers. И здесь Марк первый вообще упоминается в списке. And then 2 Timothy chapter 4. 2 Тимофея 4 главе тоже. This is the same verse we read about Demas. Тот же стих, что мы читали о Димасе. Be diligent to come to me quickly. Go ahead, start there. Verse 10. О 10, с 10. Димас оставил меня, возлюбив нынешний век, пошел в Фессалонику, Крискен, Галатию, Тит, Далматию, один Лука со мною. Марка возьми и приведи с собой, ибо он мне нужен для служения. Okay. Did you go through a verse 11? Okay. So Paul is writing and he says, get Mark and bring him to me.
И Павел пишет: возьмите Марка, приведите ко мне. So obviously John Mark has proved himself faithful. Поэтому очевидно, что Иоанн Марк оказался верным. And Paul has completely changed his attitude. Павел абсолютно изменил свое отношение. Let's look at one other verse. Еще один стих. 1 Peter 5. 1 Петра 5. Verse 13. Приветствует вас избранная подобно вам церковь в Вавилоне и Марк, сын мой. Okay, so this is Peter who's writing. Здесь Петр пишет. And he sends greetings, and so does Mark, my son. И он так говорит: Марк, сын мой. Peter calls Mark his son. Петр называл Марка сыном своим. Well, I don't think it's literally his son. Ну нет, это не буквально в смысле его сын. But it could well be that Peter was his spiritual father. Но, возможно, Петр был его духовным отцом. Perhaps Peter is the one that led him to the Lord. Возможно, он его к Богу привел. When he was a young man in Jerusalem. Да, он еще только рос в Иерусалиме. So we've seen two men. Поэтому видим двух мужчин. Both of them were failures. Оба из них неудачника. Both of them were called deserters. И оба из них названы дезертирами. Demas was a deserter. Димас был дезертиром. And left and went into the world. Он оставил и все, ушел в мир. We never hear from him again. Больше ничего мы не слышим о нем. And John Mark seems to have the same fate. И можно сказать, такое ощущение, что у Иоанна Марка такая же судьба. But he worked through his failure. Но он все прошел через всю неудачу. He became a faithful minister. Он стал верным служителем. And was valuable to both Paul and Peter. И он стал ценным как для Павла, так и для Петра. Now, is there any other mention we know of for John Mark? Есть ли еще какие-то упоминания об этом Иоанне Марке? There's one more thing. Есть еще одна вещь. That John Mark's name will forever be written in the Bible. Есть, потому что его имя как навсегда запечатлено в Библии. Do you know where that is? Знаете, где это? Matthew, Mark. Матфей, Марк. Luke. Луки. John. Иоанн. He wrote the book of Mark. Он написал Евангелие от Марка. And that's his greatest contribution. И это его самый великий вклад, самый великий. In the early church. В ранней церкви. To write the Gospel of Mark. Написать Евангелие от Марка. I'm sure he heard firsthand from Peter about the life of Jesus. Я уверен, что он из первых уст от Петра слышал о жизни Иисуса. We're not sure one way or another if John Mark knew Jesus personally. Мы точно не знаем, знал ли он Иисуса лично. But there is a verse, an interesting verse in Mark chapter 14. Есть интересный стих в 14 главе Марка. Verses 51 and 52. 14, 51, 52. Could you read that? Один юноша, завернувшись по ногому телу и покрывало, следовал за ним. И воины схватили его, но он, оставив покрывало, ногой убежал от них. 14, 51? Yeah, 14, 51 and 52. It's about naked man? Yes. Many times when a author of a book is writing about himself, часто когда автор пишет сам о себе, he doesn't name himself. Сам он себя не называет. So he says, a certain young man. Поэтому он говорит определенный юноша, какой-то один юноша. And many people think this was John Mark. Многие люди думают, что это он про себя говорил. So even though John Mark at the beginning was a failure, и хотя вначале Джон Иоанн Марк был неудачником, he was a deserter. Дезертиром. He redeemed himself. Можно сказать, он оправдал себя. And he had a great influence in the early church. И у него было оказал большое влияние на первую церковь. Now, I wonder.
Have any of you ever experienced a really, really big failure? У меня просто вопрос такой. Кто-то из вас когда-то испытывал огромное поражение? I'm not talking about a failure like where you walk over the doorstep and you trip and fall. Я не говорю, что вы шли-шли и споткнулись по дороге. I'm talking about a failure that seems to ruin your entire life. Я говорю о поражении, которое как бы полностью уничтожило жизнь вашу. Have you experienced that kind of failure? Испытали ли вы такое? Well, I have probably two or three times in my life. Ну, у меня где-то было 2-3 раза такое. Big, big failures. Огромные поражения. But God can redeem you. Но Бог может искупить вас. You can pick yourself up. Вы можете подняться сам, and God can use you again. И идти дальше, Бог снова может использовать вас. We have a saying in English. У нас есть поговорка в английском. That I hope will translate. Надеюсь, что хороший перевод будет. We say the only difference between a stumbling block and a stepping stone. Мы говорим, что единственная разница между камнем преткновением и камнем, с помощью которого вы к чему-то достигаете. Is the way we pick up our feet. Это способ передвигания нашими ногами. In other words, it's your attitude toward this failure. Это, другими словами, ваше отношение к поражению. And if you see it as a disaster, если вы смотрите на это как на катастрофу, it's a stumbling block, то это камень преткновения. It makes you fall on your face. Так что вы падаете на лицо. You never want to get up. И не хотите больше подниматься. And you just give up and say, no more. И говорите, сдаетесь и говорите, больше ничего не надо. I'll just leave the ministry and go in the world. Я просто оставлю служение и иду в мир. Like Demas. Как Димас. Then your ministry will be finished. То тогда служение ваше закончится. But you can use failure as a stepping stone. Но также можете использовать поражение как камень, с помощью которого подняться выше. To raise you up to higher places. Камень как ступенька, чтобы дойти, пойти выше. You can grow through your failure. И что вы можете расти через поражение. And become stronger. И стать сильнее. I want to read something to you. Хочу прочесть что-то вам. This is something I felt out of my own life, out of my own failure. Можно сказать то, что я прошел в своей жизни и могу испытать через мою жизнь. And it shows us that God can bring good results out of failure. И это показывает то, что Бог может хорошие результаты из поражения дать. You know Romans 8:28. Произвести. Знаете Римлянам 8:28, не так ли? That God works in every situation. Там говорится, Бог как все содействует к благу. To bring good into our lives. Либо же Бог все поворачивает к добру в нашей жизни. So here's what I wrote. И вот что я написал. Failure jerks us out of our complacency. Там такие слова. Поражение нас выталкивает из нашего самодовольства. It brings us back to reality. Возвращает нас к реальности. And it makes us work harder and trust God more. Заставляет нас работать упорнее и доверять больше Богу. To accomplish our goals and to fill His purpose for our lives. Для того, чтобы достигнуть наших целей и исполнить Его предназначение для нашей жизни. So I want to give you a few steps to deal with failure. И хочу дать несколько шагов, как относиться, как разбираться с поражением. First, forgive yourself. Ну, первое, простите себя. God, if we ask for forgiveness, God has already forgiven us. Когда мы просим Бога прощения, Бог прощает уже. We must learn to forgive ourselves. Нам нужно научиться простить себя. God does not love only perfect people. Бог любит не только идеальных людей. God loves people who fail. Богу нравятся люди, которые терпят поражение. That's why Jesus came. Поэтому Иисус пришел. If we could have lived a perfect life, если бы мы могли жить идеально, Jesus didn't need to come. Тогда Иисусу не надо было приходить.
All right, the second step dealing with failure. Второй шаг в том, как относиться к поражению. Failure does not permanently disqualify us from God's best. Поражение не может навсегда отрезать нас от Божьего лучшего. It doesn't have to derail us like a train wreck. И не обязательно поражение должно нас с рельс увести, как поезд под откос пустить. Мы можем подняться и идти дальше. Third, in dealing with failure, we can learn through failure. Третье, мы можем учиться через поражение. We can become stronger. Мы можем стать сильнее. I really think that God's character is built in us. И на самом деле я верю, что Божий характер созидается в нас. When we experience failure, когда мы проходим через поражение, we become stronger. Мы становимся сильнее. It's like when your arm is broken. Это похоже, когда рука ваша поломана. And there's a terrible pain and hurt. И ужасная боль вы чувствуете, ужасно. But when that bone knits back together, но когда кость снова срастается, it is actually stronger than before. То, в принципе, это место сроста сильнее, чем было раньше. Fourth, don't let a perfectionist spirit ruin your life. Четвёртое, не позвольте духу перфекционизма разрушить вашу жизнь. I used to be a perfectionist. Я раньше был перфекционистом. And everything had to be just right. Перфекционист, который верит в то, что всё должно быть идеально. And it's really hard to deal with failure when you're a perfectionist. И очень трудно разбираться с поражением, когда вы перфекционист. And then the fifth step in dealing with failure. И пятый шаг, как разбираться с поражением. We need an attitude adjustment. We need to adjust our attitude. Нам нужно как бы приспосабливаться, уметь приспосабливаться, наши отношения изменять. And realize that failure does not ruin our lives. Понять, что поражение не разрушает жизнь нашу. We can get up and go on. Что мы можем подняться и идти дальше. We can prove ourselves strong and faithful. Что мы можем показать, что мы сильные и верные. Like John Mark. Как Иоанн Марк. And God can use us. И Бог может использовать нас. To fulfill our destiny. Чтобы совершить нашу судьбу. So I exhort you today. Поэтому я увещеваю вас сегодня. Fulfill your destiny. Исполните, достигните вашей судьбы. Don't let failure stop you. Не позвольте поражению остановить вас. Amen. Аминь. That's all.